Всем привет! Я Марина. Привет, я Никита. Мы ведущие подкаста Easy Russian. Это подкасты для тех, кто изучает русский язык. Никита, у нас сегодня с тобой особенный выпуск. Такой особенный, что мы даже снова решили записать его на видео. Расскажи, пожалуйста, что же такого случилось? А случилось, и для нас довольно неожиданно, то, что этот выпуск — 100-й выпуск нашего подкаста. Сам даже не знаю, как это произошло. Мы просто работали, и это должен был быть очередной выпуск. И вдруг Да, мы обнаружили это удивительное число. Хорошо, что коллеги заметили это и Да. напомнили нам об этом. я тоже этого не заметила. Напомнила Лена, за что ей большое спасибо. И она же помогла нам с идеей этого выпуска. И, наверное, я уже могу ее озвучить, да? В общем, Да, давай, пожалуйста. мы решили сделать 100-й выпуск с ответами на ваши вопросы и зачитать какие-то ваши сообщения, где вы передаете приветы, рассказываете про себя и свое изучение русского языка, истории с этим связанные. Поскольку Лена предложила эту тему, первый вопрос мы как раз зачитаем от нее. Лена спрашивает, сколько времени у нас уходит на запись одного выпуска и потом на монтаж и интерактивную расшифровку. Прекрасный вопрос, Лена, из Белграда. Очень приятно, что вы спросили. Ох, не знаю, какая-то незнакомка Лена из Белграда. Совершенно не представляю, да. Лена наша преподавательница русского языка и наша коллега, с которой мы делаем видео, подкасты и в целом весь продакшн, который вы видите в Easy Russian. Так вот, Никит, давай, сколько у нас уходит с тобой на все это? Ну, если мы говорим именно о записи, то как бы мы ни старались, как бы мы ни готовились, я всегда автоматически закладываю на это примерно час. Наши мысли постоянно скачут. Мы всегда бросаемся обсуждать что-то интересное друг с другом перед записью, а иногда прямо в процессе. Мысли наши скачут туда-сюда, приходят разные воспоминания, одолевает вдохновение. Так что даже если это самый короткий супер-изи выпуск, где написан прямо сценарий, мы точно знаем, что говорить, все равно надо закладывать минимум час. Но это не самое сложное, это самая приятная часть. А вот самое сложное лично для меня и трудоемкая — это то, что начинается потом. Постпродакшн, то есть монтаж и интерактивная расшифровка. Наверное, друзья из тех, кто нас сейчас смотрит на Ютубе, особенно не все знают, что у нас есть платные подписки, и по платной подписке есть разные уровни. Вы можете подписаться именно на подкаст, и тогда вам будут доступны упражнения, сообщество в Дискорде и, что самое важное, интерактивная расшифровка. У интерактивной расшифровки есть очень классная способность. Не просто способность, а суперспособность. Суперспособность — это чтобы вы обрели суперспособность в виде знания русского языка. Когда вы слушаете наш подкаст, с помощью этой расшифровки вы в реальном времени видите слова, они подсвечиваются в тексте, которые мы произносим. Таким образом, вам гораздо легче изучать русский язык и соотносить то, что вы слышите, с тем, как это на самом деле пишется и выглядит. Но тут есть нюанс. Интерактивная расшифровка, как и вообще весь наш продакшн, на самом деле занимают правда много времени, и мы тратим много сил, чтобы вам было классно изучать русский язык. Но про это лучше расскажет сенсей подкастов, это Никита. Прошу, маэстро, Спасибо. ваш выход. На самом деле, я просто обожаю монтаж, особенно монтаж аудио, а особенно монтаж наших выпусков. Несколько часов уходят на непосредственно монтаж, то есть сборку звука-видео. Затем я делаю интерактивную расшифровку, которую мы уже упомянули. Это означает очень тщательное и кропотливое вычитывание текста нашего аудио с параллельным прослушиванием и сверянием того и другого, и очень аккуратным, особым образом устроенным редактированием этой расшифровки. После этого наша любезная коллега и подруга Лена, профессиональный преподаватель, берет эту расшифровку и выбирает на каждую минуту аудио по 10 особенно интересных или сложных слов и выражений, которые она специальным образом оформляет в виде обложки vocab-хелпера. Вы, наверное, знаете, что это такое. Дело в том, что при прослушивании у вас каждую минуту сменяется обложка. На ней этот самый список из 10 слов с переводом и разъяснением.
Очень удобная и полезная штука, доступная нашим платным подписчикам. Ну а тем, кто не подписан платно, возможно посмотреть на это в первые 3 минуты видео, когда мы оставляем такой специальный демо-вариант. Также отдельного монтажа требует бонус, который мы записываем к каждому выпуску. Иногда это какие-то стихи или отдельно заготовленные тексты. Иногда совершенная импровизация, где мы вспоминаем о самых неловких ситуациях или о чем-то очень сокровенном. Часто увлекаемся и устраиваем такие дискуссии, что даже пару раз было так, что бонус был почти равен полному основному выпуску. Ну, а иногда просто собираем смешные подборки из наших неудавшихся дублей с оговорками и всякими дурацкими словечками. Так что версия с бонусом тоже доступна нашим платным подписчикам. А еще после всего этого я специальным образом пересобираю звук и устраиваю постинг нашего подкаста сейчас на 2 платформах и, немного забегу вперед, в скором времени еще и на 3 платформе. Так что сам процесс публикации тоже отнимает довольно много времени. Завершая ответ на этот вопрос, хочу вспомнить другой вопрос, который я вижу регулярно в наших комментариях под видео в Ютубе. Люди, которые нас смотрят и которым нравятся наши видео, чему я очень рада, спрашивают, а почему вы так редко выпускаете видео? Мы выпускаем видео сейчас дважды в месяц, а подкаст выходит каждую неделю. Мы выпускаем видео дважды в месяц, а не, допустим, каждую неделю, потому что продакшн, как вы сейчас услышали, это очень трудоемкий процесс. Однажды мы расскажем вам, как это происходит и для видео тоже. И на самом деле, чем больше вы будете нас поддерживать, вы, кстати, можете отправлять нам донаты прямо внутри Ютуба. Некоторые из вас это уже делают, за что вам большое спасибо. А некоторые нет. Но если вы хотите нас поддержать, но не хотите оформлять платную подписку, то вы можете просто задонатить нам напрямую в Ютубе, и тогда у нас будет больше возможностей делать для вас контент еще чаще. Это так. Мы вынуждены работать с теми ресурсами, которыми располагаем. Я страшно благодарен Марине, Роберту, Лене, своим коллегам из Екатеринбурга, ну и отчасти самому себе, что мы справляемся с такими, довольно-таки скромными ресурсами. Но я очень и очень надеюсь, что наше развитие постепенно приведет к тому, что мы снова сможем позволить себе выпускать видео каждую неделю. Мне кажется, что это действительно нужная нам периодичность. Еще коротко хочу обратить ваше внимание на довольно забавную штуку. Каждый раз, когда мы выкладываем видео-подкаст, обязательно появляется 1-2 комментатора, которые пишут очень приятные для нас слова в стиле «Привет, ребята, как здорово, что наконец-то снова вышел подкаст». Я понял из этих сообщений, что у нас есть зрители, которые не знают, что мы выкладываем в виде видео только каждый 5-й или, может быть, 6-й выпуск нашего подкаста. Все остальное выходит в формате аудио. Наш подкаст выходит каждую неделю. Поэтому я еще раз прошу вас обратить на это внимание. Поищите нас на удобной вам подкаст-платформе. Или пройдите на наш сайт easyrussian.fm. Там вы найдете все наши выпуски, и поймете, как и мы, с большим удивлением, что их действительно уже 100 штук. Класс. Давай перейдем теперь к вопросам другим. У нас есть много вопросов от подписчиков. Это супер приятно. Ребята, спасибо вам большое, что вы нам столько всего написали. Вопрос от Мары из Миннесоты. В США, конкретизирует Мара. Вы когда-нибудь записывали выпуск подкаста, но не выпускали его? Если да, какая была тема или темы таких потерянных выпусков? Озадачивающий, конечно, вопрос. Да, мы выпускаем вообще-то каждый подкаст. Но не так давно был такой казус. Я, не подготовилась и написала очень дурацкий сценарий для супер-изи выпуска про то, как я пришла на почту отправлять посылку. Мы начали с Никитой записываться, и примерно в середине диалога Никита такой: чушь какая-то. Я говорю: да, полная фигня. И мы такие: ну ладно, давай не будем. Я такая: давай не будем. Оставим это в коллекцию наших неудачных дублей, и однажды сделаем это как просто дополнительный мем и бонус для подписчиков. Вообще, я хочу сказать пару слов в защиту Марины. На самом деле, это довольно частое чувство, когда каждый из нас вдруг заходит в какой-то творческий тупик. За что люблю наш тандем и наше умение импровизировать, так это за то, что мы всегда поможем, подхватим и взбодрим друг друга. Как бы мы ни были выгоревши, мы всегда сможем раззадорить друг друга и устроить по-настоящему классную дискуссию.
Ну и, как всегда, нас выручает чувство юмора и некоторые чувства абсурда, которые не покидают нас ни на минуту. Вспомним наше видео про нацизм, друзья, по ссылке. Ну да, но если возвращаться к вопросу Марты, то еще у нас, по-моему, не вышел один из самых первых пилотных выпусков. Да, самый первый выпуск, который мы записывали еще находясь в Москве, еще до того, как началась война, в 2022 году. Мы хотели запустить подкаст тогда, и это был прикольный, классный выпуск, к которому мы отлично подготовились, и он не вышел. Совершенно верно, да. Он был про, по-моему, празднование Нового года, традиции, водку, баню и все такое, но он был смешной. Вообще довольно сложно вспомнить, о чем мы рассказывали, о чем еще не рассказывали, когда за плечами, так сказать, целых 100 выпусков. Давай следующий от Жанны или от Фриды? Ну, давай пойдем по порядку, у нас есть небольшой список. Вопрос от Фриды из Сиднея или Сиднея, выбирайте сами, как это произносить, из Австралии. Как вы готовитесь и находите идеи для каждого выпуска? Ну, я коротко скажу, что, как вы, наверное, знаете, теперь наши выпуски, и уже, кстати, довольно давно, делятся на два типа. Один супер-изи с заранее написанным диалогом, второй разговорный, абсолютно полностью импровизированный. Как бы то ни было, мы теперь стараемся делать эти выпуски одним блоком, чтобы и супер-изи выпуск для начинающих, и разговорный выпуск, и выходящее параллельно примерно в это же время видео, будь то уличное интервью, или супер-изи видео, или, может быть, какой-то видеоблог, все были на одну и ту же тему. Ну, а дальше нас опять выручает импровизация. Мне кажется, это классно, когда у вас есть много разного типа контента на одну и ту же тему. Но вы-то, главное, пишите нам, вам нравится или нет. Мы это, само собой, получаем от этого всего огромное удовольствие. Почему все пропало? Интересно. Алло. Никита куда-то делся. Ну, я считаю, что это небольшая зарисовка. Ответ на следующий вопрос по поводу технических нюансов, которые у нас возникают, и проблем. Жанна из Кентукки в США спрашивает, как мы решаем проблемы с шумными соседями и техническими неполадками. Вот так. Пытаемся друг до друга дозвониться. Да. Ну, например, сегодня мы перенесли запись подкаста ненадолго, потому что я проснулась и обнаружила, что в Лиссабоне идет тропический ливень, и его очень сильно слышно в комнате, поэтому пришлось дождаться солнца. Повезло. Кстати говоря, Жанна из Кентукки еще передает привет. Можно я прочитаю? О, это круто, давай. Я хочу поприветствовать мою замечательную спутницу жизни Эрин, которая также является слушательницей подкаста Easy Russian и смотрит видео. Она один из главных мотиваторов моей учебы, всегда была рядом со мной. Она также любит видео и эпизоды подкастов. Спасибо вам за то, что сделали их. Пожалуйста. Действительно, привет, Эрин, привет, Жанне. Вы замечательные. Спасибо вам, что вы делитесь своим мнением и оказываете нам свое внимание. Ну а следующий вопрос тоже от абсолютного незнакомца, как я догадываюсь. Кто это может быть? Некий Роберт из Белграда. Звучит как наш новый ведущий разговорных клубов и сообщества в Дискорде. Тут должна появиться его фотография. Пук! Вот тут появляется Роберт. Ну, возможно, это чистой воды совпадение. Мало ли Робертов в Белградах. Кстати, да. Я зачитаю тогда его вопрос. Какие вы чувства испытываете, понимая, что это юбилейный выпуск? Отличается ли он эмоционально? Ну, в моменте записи действительно отличается. Но вот что самое главное, о чем я подумал, мое беспокойство. Знаете, как в любой компании есть такой рассказчик, как правило, классный пожилой человек, который сыплет различными потрясающими историями из своей жизни. Но есть одна проблема. Если часто тусоваться с этим рассказчиком, то в какой-то момент ты обнаружишь, что у него есть набор историй, которые так или иначе повторяются. Это какие-то его самые любимые истории, самые классные, смешные, и пускай там даже от рассказа к рассказу могут немного меняться детали, но ты все равно уже с первых там слов узнаешь, что ага, он опять будет рассказывать то же самое. Вот меня очень беспокоит и пугает мысль о том, что вдруг за эти 100 выпусков мы рассказали вам столько всего о себе, что уже начали повторяться и этого не заметили. Но я все равно уверен, что, во-первых, жизнь всегда круче любого сценария.
Так что впечатлений, ощущений, приключений на нас хватит. И хватит еще на 100, 200 и 300 выпусков. А во-вторых, мне кажется, наше чувство юмора и тот же самый знаменитый абсурд всегда нам помогут. Мне кажется, еще особенность жизни и профессии такого как бы блогерства, когда ты записываешь подкасты или видео, и это связано с твоим личным опытом, твоей жизнью, накладывает на тебя некоторые обязательства иметь в своей жизни какую-то драму и события, и приключения, потому что если ты живешь скучно, то и рассказывать будет не о чем. А ты же хочешь, чтобы тебя смотрели. Придется, Никит, жить интересную жизнь продолжать. Вот это да. Вот это задачка со звездочкой. Ой, как сложно. Но даже если мы будем рассказывать о скуке, то можем воспользоваться корнями русской литературной традиции. Все-таки очень многие произведения в русской литературе как раз-таки описывают скуку, депрессию, безвыходное положение, рутину, одинаковые серые дни. Ну и что? Неплохо получается, люди читают. Хотя я, честно говоря, иной раз могу и перелистнуть такие страницы. Это ты про записки из подполья какие-нибудь? У меня больше ничего в голову не приходит. Хорошо. В любом случае, мне кажется, очень полезно стараться найти в себе интерес к происходящему, к своей собственной жизни и жизни окружающих. Мне кажется, это главный секрет того, чтобы быть счастливым и таким образом помочь другим. А хочешь прочитать следующий вопрос, даже следующее сообщение? Тут я, наверное, хотел бы прочитать из Инстаграма вопрос, потому что мне самому ужасно интересно, как на него ответишь ты. Этот вопрос такой. Какой эпизод вам нравится больше всего, а какой меньше всего из тех, что вышли? У меня есть ответ. Давай, я очень хочу узнать. У меня есть ответ. Я обожаю эпизод про муми-троллей. Это было... Я его очень люблю. Это мой любимый эпизод. Я его переслушивала даже. Вообще, я не переслушиваю выпуски нашего подкаста, но, в смысле, по второму, по третьему разу «Муми-тролли» я переслушивала специально, чтобы, во-первых, вспомнить, что я там говорила, а говорила я там про предсказание самой себе на книге «Муми-троллей», потому что спустя год я даже нашла именно запись с бонусом, потому что это мы в бонусе делали эти предсказания по книге, когда ты гадаешь по книге, знаете, страничку наугад, тык, строчку, страницу и смотришь какое-то предложение. И мне было интересно спустя год сравнить, насколько оно как бы совпало или нет. Я обожаю выпуск про муми-троллей. Я оставлю ссылку вот здесь, прямо в этом видео. Про выпуск, который я не люблю, я не могу сказать. Мне тоже довольно сложно выбрать нелюбимый выпуск. Честно говоря, они нравятся мне все так или иначе, просто какие-то больше, а какие-то меньше. Наверное, это какие-то выпуски, в которых просто было сложно о чем-то говорить, а это, кстати, случается нередко. Ой, выпуск про русское кино был не очень удачным. Когда мы там говорили про Балабанова, и я плела какую-то ахинею высокопарную, мне кажется, нет? Я его плохо помню. Да нет, это на самом деле была очень крутая история, неожиданно эффектная, и все в порядке. Главное говорить от сердца. А какой любимый? А какой мне нравится больше всего? Пожалуй, наверное, один из выпусков любимых — это выпуск про одиночество. Довольно откровенный выпуск, в котором мы говорим о наших страхах и переживаниях, а я проговариваю довольно важную для себя мысль, возможно, даже совершенно впервые в тот самый момент. Это мои ощущения об одиночестве и экзистенциальных переменах в связи с тем, что у меня появилась дочь. Это раз. А два, то, что я оказался отделен от нее границей и опасной политической ситуацией. Так что да, это, наверное, момент предельного моего откровения о том, как сильно я люблю своего ребенка и сколь уязвимо я себя чувствую из-за того, что я плохой отец, потому что я далеко. Тоже очень люблю выпуск про муми-троллей, кстати говоря. Он получился очень трогательным, с большим экскурсом в детство. Тоже довольно уязвимым, но в приятном смысле. А еще, конечно, смешным, правда, получился буквально наш прошлый видеовыпуск, где внезапно разговоры о сюрпризах и подарках превратились в какой-то фестиваль импровизированных шуток, где мы много хохочем, довольно-таки неожиданно для себя, на порой довольно сомнительные темы. А за что вообще ты любишь наши подкасты, Марина? Давай я вот прям так и спрошу. За какой-то такой поток, который возникает во время записи между мной и тобой.
Вот. Я очень ценю вот этот момент, когда я прихожу на подкаст иногда в каком-то там без силы или в плохом настроении, и мне бывает очень часто прям сложно собраться. Я думаю, блин, надо писать подкаст, типа там под одеяло забираться, что-то там вообще. Но когда мы начинаем писать, я нажимаю типа рек, и мы начинаем разговаривать, у меня все это улетучивается, и мне просто очень нравится сам процесс. Вот, то есть я могу не любить какую-то часть самого продакшена, которую надо делать. Допустим, я ненавижу ставить субтитры на видео. Признаюсь вам, это отвратительно. Мы живем в 2025 году. Как бы происходит какой-то кринж постоянный, политический и экономический, куча технологий, взрыв просто технологий. И нету искусственного интеллекта, который бы ставил двойные субтитры в нужном шаблоне. Кстати, друзья, если вы знаете такую программу, то, пожалуйста, напишите в комментариях, потому что это сэкономит, не знаю, 5 часов жизни, наверное, каждому из нас. Вот это мне тяжело дается, но при этом сам продакшн, сама запись, я обожаю этот момент. Это какой-то такой особый мир, знаешь, где... Ну, и мне нравятся мысли, которые возникают в процессе. Мне просто интересно с тобой разговаривать, Никит. Сколько потрясающих и приятных слов. Я только хочу сказать нашим зрителям, лишний раз напомнить, раз такая оказия, что вообще-то у нас есть субтитры к каждому видеоподкасту. Просто они не такие, как к стандартным выпускам, где, значит, 2 линии с русскими и английскими словами. К сожалению, на YouTube к нашим видеоподкастам можно публиковать только 1 комплект субтитров на каждый язык. Ну, вернее, включить его. Но они не встроены в видео. Но если вам что-то непонятно, вы всегда можете ткнуть в кнопочку «Настройки» при просмотре видеоподкаста, выбрать там удобный вам язык субтитров. Обязательно пользуйтесь этим. А вообще, Марина, хочу с удовольствием вернуть тебе примерно те же самые слова. Абсолютно такие же чувства комфорта, доверия, познания себя, познания другого. Настоящий теплый дружеский разговор. И вот даже сейчас мы с тобой записываемся в разных местах. Я смотрю в объектив камеры и чувствую, что там где-то вот за ним прячешься ты, с которой я говорю, а еще из-за твоего плеча выглядывает целая куча народу. Это вот наши подписчики, наши зрители, которые тоже пришли поговорить и послушать. Так что буду очень рад вашим комментариям. Участвуйте, поучаствуйте в нашей дискуссии. А вообще, в принципе, на эту тему мне страшно нравится цитата из одного из интервью великого русского философа Александра Пятигорского. Это такая архивная запись, может быть, я найду ее и опубликую в ссылках, в описании. Там Александра спрашивают, а вообще в чем вы видите свое признание, да? Как вы к нему пришли? На что он неожиданно откровенно говорит: вы знаете, я вообще-то в жизни больше всего на свете люблю просто разговаривать с друзьями. И всегда этим занимался. Это прекрасно. Вот эти вот все регалии, вот это вот все признание, философия, глубина мысли, это все, в общем, вторично. Я просто люблю разговаривать с друзьями и делаю это. И я, конечно, немножко льщу себе, мягко говоря, сравнивая себя или присосеживаясь к Александру Пятигорскому, но, честно говоря, я тоже очень люблю разговаривать с друзьями. И именно здесь, с вами, в этом подкасте, я эту свою любовь могу от души реализовать. Я сейчас пыталась сделать сердечко, как делают его зумеры, но я спалилась, что я все-таки не зумерка, потому что то, как они его делают, это... Я, кстати, не знаю, как именно ты его делаешь. Я знаю, что есть несколько методов. Я вот так делаю, меня научили. Еще можно вот так. Мы можем с тобой, как в этом смешном видео, знаешь, когда ставят отделенных какой-то перегородкой или дверью 2 людей, как бы и сравнивают поколения, кто как показывает знаменитые жесты. Вот. Мне кажется, у нас с тобой будут одинаковые, потому что я пытаюсь сделать вот это вот. Сейчас, собственно, и узнаем, в чем разница. Типа так? Можно я следующий прочитаю? Тут не вопрос, а этот. Привет из Швеции. Вот вопрос к вам, кстати, слушатели наши дорогие, про медленное и быстрое говорение. С одной стороны, в Ютубе часто пишут «говорите медленнее». С другой стороны, часто отвечают «не надо говорить медленнее, говорите как обычно». Так что же все-таки делать, друзья? Говорить медленно или как обычно? Но, опять же, у нас есть для этого супер-изи подкаст, медленный и обычный, очень быстрый. Так вот, привет из Швеции. Наш слушатель Марлон говорит, что чтобы мы не пытались говорить медленно,
И, по-моему, пишет он, это гораздо удобнее слушать, когда вы говорите естественно. Вот мои 2 копейки, спасибо за отличный подкаст. 2 копейки, кстати говоря, классное выражение, это когда ты не уверен, что твое мнение очень важное, но все-таки ты считаешь его важным и хочешь им поделиться. Так что вот 2 копейки — это просто очень маленькое количество денег, очень маленькая сумма, ты ничего не можешь на это купить, но все-таки какую-то ценность они имеют. Кстати говоря, еще часто используют выражение 5 копеек. Я уж не знаю, с чем связан выбор того или иного номинала, но, видимо, имеется в виду, что ты добавляешь какую-то не только, может быть, неважную, как считает Марина, мелочь, но, может быть, какую-то очень короткую мысль. Знаешь, не хочешь перебить основного спикера. На эту тему, кстати, у нас есть сообщение от Павла, который тоже немножко продолжает эту мысль. Это было аудиосообщение, я его немножко переписал в косвенную речь, поэтому так вам и прочитаю. Павел из Польши прослушал все наши подкасты. Ему очень понравилось, и он просит ничего в них не менять. Ах, какие прекрасные слова. По его мнению, мы говорим натурально, и это очень удобно. А в супер-изи выпусках ему бывает скучновато. Дорогие друзья, в этом-то и прелесть, собственно говоря, что у нас есть разный формат для разных зрителей и слушателей. Когда-нибудь, может быть, когда наш проект разовьется получше, у нас будет побольше денежек, мы сможем выпускать каждую неделю. И по супер-изи выпуску, и по разговорному. Я получал бы от этого огромное удовольствие, честно говоря. Вообще, хоть каждый день бы вел эти подкасты. Как всегда, не могу не рассказать о себе. Вообще, моя любовь к аудиоформату началась с просмотра в детстве фильма «Доброе утро, Вьетнам». Это раз. И «Король-рыбак». Это 2, если я ничего не путаю. Да, по-моему, так. И меня страшно очаровала мысль о том, чтобы работать на радио. Там, конечно, немножко другой формат, более разговорный, в прямом эфире, с звонками слушателей. Но и так, как есть, мне страшно нравится. Была бы возможность, вел бы каждый день наши любимые подкасты. К слову о пасхалках. Это не Россия, это Сербия. Это значок, который я отклеила во время путешествия по Сербии и приклеила на свой ноутбук. И этот прекрасный город называется Рашка. Город находится в Сербии. Я обожаю этот стикер. Он вводит в заблуждение всех. И это моя пасхалка всем, кто смотрит это видео. Вот я ее для вас разгадала. Действительно, очень крутой стикер. Надо, наверное, пояснить нашим зрителям и слушателям, что слово «рашка» также означает такую пренебрежительную форму названия «Россия». Да, типа Рашка. Не люблю это слово. В Рашке. От Рашки у меня мурашки. Такой вот каламбур от Марины. Классный каламбур. Аллилуйя. Я вспомнила. А знаешь, кто вот действительно в ударе? В ударе наша подписчица Кьяра из Болоньи. И я предлагаю тебе начать читать ее сообщение. Правда, это очень длинное сообщение, прекрасно написанное. Там много историй из ее жизни, связанных с русским языком. Поэтому, Никит, даю тебе на выбор, что из этого ты хочешь прочесть, а что пересказать, может быть, покороче. Да, это очень большое сообщение. Я, наверное, не смогу его прочитать, но хотя бы прочитаю начало. Итак, привет, Марина, привет, Никита, меня зовут Кьяра, мне 29 лет, я пишу вам из Болоньи. Мне очень давно хотелось вам написать, и странно, что именно на этот подкаст я и отвечаю, потому что не люблю водить машину. Тут я поясню, что Кьяра оставляла, очевидно, этот комментарий к выпуску, где мы говорили про автомобили. Вот Кьяра и сама удивляется, что комментирует то, что, по идее, ей кажется не самым главным. Этот выпуск выходил довольно давно, но само сообщение затерялось, я нашел его буквально сегодня, и оно такое классное, что я продолжу его читать. Зато у Кьяры возникла куча ассоциаций благодаря этому эпизоду. Во-первых, с машиной, которая «стучит», в кавычках. Здесь у меня подруга, она украинка, мы с ней иногда на русском разговариваем, особенно после нескольких бокалов. Отлично. И вот у нее тоже в машине что-нибудь обязательно стучит. Мы всегда говорим, что у нее в машине живет дятел. Дальше я вам просто перескажу в общих словах о том, что Кьяра пишет очень длинное и очень классно, кстати, написанное, прямо литературное произведение, сообщение о том, как она путешествовала в Грузию, Узбекистан, как общалась с самыми разными людьми и какие наблюдения она делала, в том числе о том, как машина и люди взаимодействуют друг с другом. Кстати, хочу только на один момент в письме Кьяры обратить внимание. В этом письме Кьяра упоминает, что недавно она была в Узбекистане вместе со своей подругой. И она говорит: «Меня поразило. Я смотрю вокруг и вижу
«Шевроле». Много-много «Шевроле». И вдруг я понимаю, что все они белые. Я начала смеяться в этот момент в голос, потому что, то есть просто очень громко и так эмоционально смеяться, потому что, Кьяра, все так. Я тоже этим летом была в Ташкенте, и я тоже видела только белые «Шевроле». Тебе в какой-то момент кажется, что ты сходишь с ума, но нет, просто там настолько жарко, что даже в мае там поплавился светофор. Он просто стек на дорогу, понимаете? Там было плюс 40 и даже больше, и там очень-очень сухой и тяжелый климат, и машины все белые ровно для того, чтобы свет отражался от поверхности, и машина очень сильно не нагревалась, и ты в ней внутри не сходил с ума. В Инстаграме нас спрашивали, принято ли в России носить хиджаб, и как вообще в России, точнее, относятся к ношению хиджаба. Хочешь, начни ты, хочешь, начну я. У меня есть одна история на этот счет. Ну, тут я могу от себя поделиться, что я застал то время, когда хиджабы в России действительно могли кого-то раздражать или пугать. Ну, в частности, например, когда Россия вела войну против Чечни. Первая и вторая чеченские войны, так называемые. Также помню, как мир облетели эти страшные кадры после теракта в здании мюзикла «Норд-Ост». Там лежали тела этих террористок-смертниц, тоже закрытых хиджабами. «Норд-Ост» — это название спектакля, на котором произошел один из крупнейших терактов в нулевые в России. Там погибло много людей, и это было такое известное и широко обсуждаемое событие. Да, это был тот момент, когда случались теракты, когда все боялись людей, как тогда было принято говорить, кавказской наружности, и в том числе хиджаб, пожалуй, мог вызвать нервную и тяжелую реакцию. То есть я даже помню такую ситуацию, когда я зашел в вагон метро и обнаружил, что несмотря на час пик, а в метро в час пик в Москве всегда очень много людей, ты с трудом протискиваешься вообще через толпу, я вдруг обнаружил, что вагон практически пуст. Как правило, это обычно в жизни объясняется тем, что в этом вагоне, скорее всего, спит бездомный, который очень сильно неприятно пахнет. Ничего такого не обнаружилось, зато обнаружилась маленькая женская фигурка в углу вагона, которая ехала как раз в хиджабе. Довольно странный был, конечно, момент ехать в абсолютно пустом вагоне вместе с ней, но я прям принципиально почувствовал, что я не хочу бояться. Ну правда. Я не хочу как бы выбегать из вагона и принципиально идти в другой вагон из страха и недоверия. Хотя, честно говоря, какая-то такая мыслишка внутри все равно сидела. Но я решил преодолеть свой страх и свои стереотипы. Ну и, естественно, совершенно спокойно и нормально доехал до нужной мне станции, и ничего ужасного не произошло. Ну, например, в Чечне, в Дагестане хиджабы носят, и это нормально. Это часть культурного и религиозного контекста, да. В Москве тоже носят те, кто хотят их носить. Кстати, очень часто я там вижу женщин, допустим, из Узбекистана или из Таджикистана, которые носят хиджабы, но, допустим, из Киргизии или Казахстана вы не увидите, скорее всего, женщин в хиджабах. Там это не принято. Ну и, соответственно, те, кто приезжают из стран, где это принято, они сохраняют эту традицию, находясь в России. На это могут реагировать непривычно и агрессивно, но в основном, мне кажется, сейчас это уже перестали ассоциировать, по крайней мере, с терактами, бояться отсаживаться от женщин в хиджабах и спокойнее начали к этому относиться. Но все равно внимание на это обращают. Я хотела вспомнить одну небольшую историю из университета своего. Со мной училась девушка Настя, очень классная девчонка, вообще очень красивая, потрясающе рисовала, я помню еще. Вот, она из Осетии, и я помню, что в какой-то... Она носила облегающие красивые платья. Очень красивые, облегающие. У нее еще фигура такая, прям песочные часы. Это безумно красиво выглядит. Извините за мою объективацию. Ну, правда, вот так. Вот, как бы у осетинок и вообще у девушек с Кавказа, мне кажется, часто бывают вот такие вот формы. Это очень красиво. Она носила, в общем, такие облегающие платья, совершенно не пошло, они были в основном как бы все закрыты, но просто вот по фигуре. И в какой-то момент она пришла в университет в платке, я у нее спросила, как бы, что поменялось, почему ты решила, и она тогда мне сказала, что я ношу платок, когда я возвращаюсь домой в Осетию, и как раз мне, типа, я бы и здесь его носила долгое время, но стеснялась, боялась реакции. И вот я помню, она сказала, что ее родители, наоборот, ее отговаривали, потому что за нее волновались, как ее воспримут.
в Москве и в университете, но в итоге, по-моему, реакция была нормальная, но на нее бросали косые взгляды, но Настю это совершенно не волновало. Она сказала, что она себя в этом чувствует комфортнее, и мне кажется, что, как и любой разговор про ношение хиджаба, насколько здесь играет роль свободная воля женщины, а насколько патриархальные устои, в которых она считает и выросла с убеждением, что это нормально. То есть что здесь ее выбор на самом деле. Тут такая же абсолютно дилемма, но я абсолютно уверена, что... Не абсолютно, я просто думаю, что хочешь носить хиджаб, носи хиджаб. Не хочешь — снимай. Почему мы все время осуждаем о боже, это патриархат ее заставил носить хиджаб. Ну да, патриархат. Давайте еще больше ее запатриархатим за то, что она делает выбор. Это правда. Это такое интересное ощущение, как что было раньше, курица или яйцо. С одной стороны, да, действительно довольно очевидно, что хиджабы — это продукт такой исторический патриархата. А с другой стороны, если сегодня женщине удобно носить хиджаб, если она чувствует себя комфортно в этом, то почему бы ей не носить то, что она хочет носить сама? А то получается, со стороны будет осуждение. Вот, мол, ты подчиняешься патриархату или поддерживаешь его. Человеку может быть просто удобно. В конце концов, каждый из нас решает это сам, и я абсолютно убежден, что каждый должен иметь свободу исповедовать свои собственные решения. Что ж, ваши вопросы закончились, как и время записи нашего эпизода. Подходим к концу. Единственное, как всегда, хочу попросить вас, друзья, пишите нам побольше, оставляйте нам комментарии вот здесь на YouTube, пишите нам на почту podcast@easyrussian.org или оставляйте аудиосообщения на сайте easyrussian.fm. По-моему, это жутко классно, когда мы получаем от вас обратную связь, когда вы предлагаете нам поговорить на какие-то важные для вас темы. Расскажите нам, каких историй вы больше хотите. Может быть, истории о нашей личной жизни, о том, как мы справляемся с трудностями, что связано у нас бесконечно, конечно, с переездами, иммиграцией, документами и другими приключениями, которых мы, может быть, и не хотели. Или, может быть, вы хотите больше общественно-политических, гражданских дискуссий или философских разговоров на самые высокие темы и о самых высоких материях. В любом случае, пишите нам, расскажите, чего хотите вы. Спасибо, что вы нас слушаете, спасибо, что вы нас смотрите, спасибо, что вы нас поддерживаете. Еще раз напоминаю, что вы можете отправлять нам донаты даже внутри Ютуба. А если хотите присоединиться к нашей платной подписке и получать дополнительные бонусы для изучения русского языка, то кликайте вот на эту ссылку и чекайте на Patreon. Всем привет, всем пока, всем хорошего настроения, и пусть у вас в жизни тоже будет много историй, которыми вы будете хотеть с нами делиться. Будем разговаривать с друзьями, как завещал нам Пятигорский, то есть с вами. Пока. Слушай, мне так нравится эта тема с разговаривать с друзьями, что я даже подумала, мне кажется, это было бы классное название для, не знаю, какой-нибудь серии интервью, допустим, или там какого-то отдельного подкаста, разговоры с друзьями. Классное название. Интересно, какое ты там сердечко, конечно, показал. Сердечко-то я всегда готов показывать, а вообще голова кругом идет от того, что уже целых 100 выпусков. Я, конечно, очень ценю наши подкасты именно вот за эту дневниковость. Ты знаешь, я никогда в жизни не вел классические дневники, такие рукописные или печатные, текстом. Я даже несколько раз участвовал в каких-то челленджах, просто потому что говорят, что это полезно для развития, писать дневники. Никогда у меня на свете ни за что не получалось этого делать. Но вот эти подкасты, я сейчас, может быть, себе немножко польщу, кажутся мне таким вариантом нашего супероткровенного аудиодневника. Мне иногда думается, что когда моя дочь вырастет и захочет узнать, чем ее папа занимался, чем он жил, что его беспокоило, с какими трудностями он сталкивался и из-за каких глупостей заморачивался, она сможет как раз послушать эти выпуски. Может, правда, конечно, ей будет все это совершенно неинтересно, и я зря так думаю, но у меня есть на этот счет мои собственные впечатления. Дело в том, что когда мой папа уже довольно тяжело болел и медленно и нечасто двигался, я приезжал почаще, чтобы поухаживать за ним. И раз за разом замечал у него на столе вот примерно такую же стопочку бумаги, листов А4, исписанных почерком от руки, его почерком.
Мне было немножко неловко при нем заглядывать и спрашивать, и я понимал, что это что-то интимное. Но все-таки украдкой бросал взгляд и понимал, что это что-то вроде дневников. И я очень хотел попросить его в какой-то момент мне почитать, ну или хотя бы дать мне прочитать. Потом папа умер, и в какой-то момент я вспомнил об этих листах, разбирал его вещи и подумал, что сейчас я, наверное, могу себе позволить почитать и узнать, о чем он думал и о чем он беспокоился, что так было для него важно, что он это записал. И я этого не нашел. Эта бумага пропала. Может быть, он сам ее выкинул или сжег. Может быть, по каким-то причинам еще эти листки затерялись. Но я перерыл все. Мне кажется, что он сам, конечно, это выбросил. И, конечно же, это его абсолютно собственное взрослое решение. Я уважаю его решение сохранить privacy в этом вопросе. Но в то же время мне ужасно все равно обидно. Я до сих пор об этом вспоминаю. Мне очень хотелось бы узнать, о чем думал мой папа. Таком, по крайней мере, что он не мог мне рассказать в лицо. Так что вот, я надеюсь, что и наши выпуски дневниковые, они хотя бы оставят такой след. Пригодится. А может быть, кстати, нам самим окажется важным перечитать, вернее, переслушать эти дневники. Представляешь себе лет через 10 посмотреть и не узнать себя? Какими мы были и что нас вообще беспокоило? Может быть, к этому моменту это тьфу будет совершенно неважно. И надеюсь, только мы с тобой не станем, как в сериале «Конь Боджек», когда он всю свою жизнь проводит в просмотрах себя же в своих старых телешоу, где он снимался. Он жрет чипсы, бухает, зажирает это таблетками и, типа, наркотиками и смотрит, как себя же, типа, когда он молодой и успешный был. Эх, потряс я бумагой, которую заготовил тут в большом количестве. Спасибо вам, дорогие слушатели и зрители, за то, что помогаете нам все это делать. Без вас нас бы не было. До новых встреч. Пока. Еще 100 впереди. До 120, как известно.